Чудесные кадры зимней природы, красивый снежок за окном и потрескивающий морозец вечером. С утра может очень огорчить гололедицы падениями и ушибами спешащих на работу людей. Так и случилось утром 4 января. Брест превратился в настоящий каток. Ледяная корка покрыла все тротуары города, и это как раз в то время, когда большинство жителей добирались на работу. Как итог, порядка 50 человек скользкая дорожка привела в больницу. В приемном отделении Брестской городской больницы скорой помощи до сих пор можно наблюдать брещан, которых мучают последствия ледяной непогоды. Почти все пострадавшие травмы получили именно из-за гололеда. За прошедшие сутки в связи с ухудшением погодных условий, скажем так, и появлением гололеда на улицах нашего города, за прошедшие сутки с гололедной травмой нам в травмопункт обратилось 38%. Травмы все тяжелые, в основном растяжения, ушибы, вывихи, переломы большие. Помощь была оказана всем достаточно короткие сроки. Претензий со стороны пациентов не было. Первое, наверное, основное правило безопасного скольжения – не переоценивать свою ловкость. То, что большинство бед начинается со слов «смотри, как я умею», конечно, анекдот, но близкий к реальности. А остальные – простые, но при этом важные правила – еще раз напомнил главный врач Брестской городской больницы скорой помощи Вадим Головко. Самое простое правило – это, в первую очередь, быть внимательным и следить, смотреть себе под ноги. Второе – это, естественно, удобная обувь. Не стесняющее движение одежда, быть готовым в любой момент упасть, и при этом смотреть, как падать. От падения, конечно же, никто не застрахован, а потому только мы сами можем сохранить свое здоровье, если будем соблюдать правила. Но если вдруг так произошло, что падение избежать не удалось, не стоит пускать все на самотек. Лучше обратиться к компетентным специалистам. Казалось бы, такие простые, но важные правила мы знаем с детства, но не всегда их получается соблюдать. Как итог, ушиб, вывих или перелом. Анастасия Мелешкевич, Эдуард Бакунович, Юрий Лимонтович, новости Бреста.